Мы с вами согласовано, что мы заходим и э, все фотографируем, и снимаем. А вы мало не фотографировали? Вы подождите, дайте а вы... нам... У меня вы вопрос такой. Мы, мы имеем вы... право... Да, все законно, да, но все, я имею право, право на, свой, на своей территории, которая сегодня у меня в аренде, не отменено. Я могу сам принимать решение, снимать там... Это в аренде, вы понимаете, что в аренде? Что в аренде? Не аренде? Не а в да. аренде это не в собственности. Это тоже документ. Это такой же документ, как и это. Вы хотите отказаться от своих слов только что? Почему? Какие? Вы сказали, что пожалуйста идите. Снимайте. Я же вас не держу. Мы идем, снимаем. Все. Я Так, коллеги. Пойдем. Да. Фотографируем с разных углов. Нам разрешил, нам разрешил зайти, заснять и выйти. Все. Кто? Нам разрешили что? зайти снять и мы выйти. Вы сказал, сказал снимаете, я вас не держу, но громадская варта вас не пропустит. Как это не пропустит? Представляешь, а? Ну что, ничего вы не пропускаете? Вы сказали, что созрение а, только владельца. Пожалуйста, мы. что-то назад. Владелец мнение разрешено. И это не владелец, владелец это, это мы. Разрешение. Это мы. Они в аренде земля. Что вы да, делаете? Почему мы не можем туда пройти? Вот скажите, у нас есть какие-то права или нет? Ну да, почему раз... мы не можем пройти? Ну зайти, за... заснять на, на территорию аренду. У есть представитель застройщика, если у вас хотите, вы лично зайти заснять. Давайте мы сейчас к ним подойдем. Ну не поговорите, не все все мы все хотим пойти туда. Я вас не пущу, это представитель надо выберет. Я к одному. Ты посмотри. Что это... А что всех ним фотографируем, попустим. правильно? Он, он сейчас и пошел говорить застройщикам. Пошли, пошли, Ина. Я тебя отвел, бандиты. сейчас Ну так, я не могу... одного человека, хорошо, одного человека, У вас каска есть?

Только пришел представитель и сказал не пускать. Да, все, я